Вы не думайте, люди, что Христос далеко в доме Отца. Вы не думайте, люди, что Христос высоко, где нет конца. Вы не думайте, люди, что Христос не придет больше никогда. Вы не думайте, люди, что Христос не придет больше никогда. Христос стучит в сердце твое и мое, ведь хочет Он жить там, то дом для Него. Открой Ему двери, чтобы Он мог войти, и в край, где блаженство, тебя привести. Посмотрите вы в небо, загляните вы в душу, в сердце свое. Неужели не видно, неужели не слышно голос Его? Он еще раз сегодня постучал в ваше сердце, голос небес. Он еще раз сегодня постучал в ваше сердце, голос небес. Христос стучит в сердце твое и мое, ведь хочет Он жить там, то дом для Него. Открой Ему двери, чтобы Он мог войти, и в край, где блаженство, тебя привести. Так давайте не будем мы от Господа прятать сердце свое. Он войдет в наше сердце, Он вольет в нашу душу жизни струю. Будем Богу молиться, чтобы с Ним водвориться в Божьем раю. Будем Богу молиться, чтобы с Ним водвориться в Божьем раю. Христос стучит в сердце твое и мое, ведь хочет Он жить там, то дом для Него. Открой Ему двери, чтобы Он мог войти, и в край, где блаженство, тебя привести. Христос стучит в сердце твое и мое, ведь хочет Он жить там, то дом для Него. Открой Ему двери, чтобы Он мог войти, и в край, где блаженство, тебя привести.